Здорово, мужики. Извините, если потревожили. Говорят, часто здесь собираетесь? Говорят, что кошки родят. Говорят, и дятела голова не болит. Так тоже говорят. Слушай, на самом деле мы друга ищем. За лысинкой такой, носатый. Часто здесь бывает. Шпилит не по-детски. Наверняка знаете его. Носатый? Да. А его друзья нам не друзья. Понял? Уматывайте по-хорошему. А что ты грубишь-то с порога? Давай так. Партию сыграем. Я выигрываю. Ты мне все рассказываешь. А проиграешь? Соточку зелени? Да легко, хоть две. Собирай. Есть первый. Молодец, Паш. Да. Да. О, хороший. Будь любезен. Спасибо. Фол! Пропих! Ты шар не ударил, а пропихнул. Какой пропих? С оттяжкой ударил. Мужики, все видели? Как к улисту сходи, дружище. Что ты сказал? Все про носатого говори! Выше! Был твой носатый. Новичка из себя строил, ставки повышал. А потом как начал шары заколачивать. Ну да, а ты у нас проигрывать не любишь? А кто любит? Мужики в телефоне посмотрели, так он известный профи, оказывается. Лохов среди нас нашел. Вот и пришлось ему навалять. И второго, который с ним был. Какой второй? Не помню. Вспоминай! Молодой!